말씀은 갈라디아서 5장 16절부터 18절 말씀입니다. Слово Божье на сегодня послание Галатам, 2 стихи 16 по 18. 우리 함께 한 목소리로 읽겠습니다. Читаем все вместе. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти. Ибо не желает противного духу, а дух противного плоти. И не будете делаться, что не думаете, что хотите вы. Если же вы духом ходите, то вы не законом. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에게 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Богу над всеми нами. 아멘. 지난주에 우리는 육신대로 살면 반드시 죽을 것이나 성령으로서 몸의 행실을 죽이면 살리라 라는 말씀을 함께 살펴보았습니다. В прошлое воскресенье рассмотрели Слово Божье. Если живете по плоти, то умрете. Если духом умышляете дела плотские, то живы будете. 저는 여러분에게 성령으로서 몸의 행실을 죽이는 것은 성도의 의무이자 특권이다 라고 말씀드렸습니다. Было отмечено, умерщвляя духом дела плоти, есть прямая обязанность и привилегия верующих. 그러므로 우리는 게으르지 말고 부지런히 성령으로서 몸의 행실을 죽여야 한다라고 말씀드렸습니다. И поэтому нам непозволительно лениться, надо прилежно умышлять Духом Святым дела людские. 오늘은 우리가 성령으로서 몸의 행실을 죽이는 게 무엇인가 한번 살펴보겠습니다. Сегодня рассмотрим более подробно, в чем заключается умершление дел плоти Святым Духом. 여기서 몸의 행실은 죄가 이끄는 대로 몸이 순종하는 것을 의미합니다. Здесь дела плоти означают подчинение тела власти греха. 여러분, 죄는 할 수만 있다면 사람에게 모든 나쁜 생각을 하게 합니다. Да, грех при малейшей возможности напоминает человеку всевозможные или негативы. 죄는 틈만 있으면 흘리는 눈으로 음란을 일으키려고 합니다. При малейшей слабинке человека похотливым взглядом вызывает грех вожделения плоти. 죄는 모든 탐욕을 일으킵니다. Он всегда вызывает в человеке страсть и праздники. 죄는 항상 최고를 목표로 합니다. Он всегда метит высоко. 내 영혼이 하나님을 붙잡은 손을 놓고 하나님을 대적하게 하는 것이 죄의 목표입니다. И цель греха в том, что не думает в конце, доводит человека до такого состояния, что он, вырвавшись из рук Бога, противодействует ему. 여기까지 나가기 전에는 죄는 쉬지 않고 자기의 일을 이루려고 합니다. И после черты непрестанно самостоятельно, чтобы преследовать свою цель. И таким образом, в конце концов, человек становится погибанием. 여러분, 죄를 죽이는 일이 아니면 아무것도 이러한 죄의 역사를 막을 수 없습니다. Друзья, ничем другим лишением греха, духа нельзя нейтрализовать действие греха. 죄의 뿌리를 말려버려야 합니다. Надо вытравить корень греха. 혹시라도 죄가 올라오면 잘라버려야 합니다. Как начнет подниматься грех, надо остановить. 시간을 순간마다 기록해야 합니다.
있는 일입니다. Это выполнимо только Святым Духом. 이제 봄이 오고 날씨가 많이 따뜻해졌습니다. Сейчас весна в разгаре, стало тепло. 우리 교회 뒷마당에는 꽃이 피고 또 풀이 조금씩 나오기 시작합니다. Во дворе нашей церкви зазеленела травка, и появились цветочки. 근데 저는 조금 걱정이 됩니다. Но я несколько обеспокоен, 얼마 지나지 않으면 또다시 나쁜 풀들이 올라올 것이기 때문입니다. потому что совсем скоро опять поднимется ядовитое растение, борщевик. 그 풀들을 잘라도 소용이 없습니다. Эту многолетнюю траву бесполезно косить. 근본적으로 뿌리를 뽑아야 합니다. Надо истребить их корни. 우리 마태복음 3장 10절 말씀 함께 읽겠습니다. Прочитаем Матвея 3, 10. Уже и секира, всякое дерево, 여러분, 세례요한은 예수 그리스도를 증거하면서 도끼가 나무 뿌리에 놓였다라고 증거합니다. Друзья, Иоанн Креститель, свидетельствуя об Иисусе, говорит о суде, вами, уже и секира при корне деревьев людей. 어떻게 도끼가 나무 뿌리에 놓여 있을 수 있겠습니까? Как мы можем как это представить нам, да, вот, секира или топор на при дереве. 보통 도끼는 나무의 가장 아랫부분에 놓여 있을 수 있는 것입니다. Обычно топор, да, всегда находится там, внизу дерева. 도끼가 땅 밑에 있는 나무 뿌리에 놓여 있을 수는 없지요. Но, к сожалению, топор не может добраться до корня, который в земле. 그럼에도 세례 요한은 예수 그리스도를 증거하면서 도끼가 나무 뿌리에 놓였다라고 증거합니다. Однако Иоанн Креститель выражается именно так, что уже и секира при корне дерев лежит. 이것은 죄의 뿌리를 죽이시고 심판하시는 복음의 능력을 의미하는 것입니다. Здесь он имеет в виду силу Евангелия, искореняющего грех и творящего суд. 여러분, 죄의 뿌리가 어디에 뻗어 있습니까? Друзья, где пролегают корни греха? 바로 우리의 몸입니다. В нашей плоти. 로마서 7장 17절에서 18절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе Римлянам 7, 17 по 18. А потому же ибо знаю, что желание добра есть во мне, но чтобы сделать во мне, того не нахожу. 사도 바울은 자신의 육신 안에 선한 것이 없다는 것을 보게 되었습니다. Апостол Павел увидел, что в плоти его нет доброго. 아무리 찾아봐도 자신의 육신 안에 선한 것이 전혀 없다는 것을 보게 되었습니다. Как бы он ни искал, совсем не нашел в своей плоти доброго. 그리고 자신의 육신 안에 죄가 살고 있다는 것을 알게 되었습니다. И понял, что в плоти его живет грех. 바울은 자신의 육신 안에 있는 죄를 보고 탄식합니다. Павел, увидев в своей плоти грех, искренне сокрушается. 오라, 나는 공고한 사람이다. 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내려. Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти? 여러분, 이 탄식은 바울만이 갖는 탄식이 아닙니다. Друзья, подобное исследование знакомо не только Павлу. 우리 모두를 포함한 모든 죄인들이 지금도 쉬지 않고 하는 탄식입니다. Все грешники, в том числе и мы,
непрестанно воздыхали и ныне. 400년 동안 애굽의 종으로 있던 이스라엘 자손들이 그 고된 일로 인해서 하나님을 향하여 부르짖듯이 우리 속사람도 지금 탄식하고 있는 것입니다. Как потомки Израиля, бывшие рабами в Египте 400 лет, взывали к Богу жалобой о непосильной работе, так и мы сетуем наш внутренний человек. 그리고 바울은 다시 예수 그리스도로 말미암아 하나님을 찬양합니다. Но Павел тут же переходит к моле Богу в Иисусе Христе. 왜냐하면 바울은 우리 주 예수 그리스도 안에서 희망을 발견했기 때문입니다. Потому что он обрел надежду во Иисусе Христе нашем. 로마서 8장 1절 말씀, 1절 2절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем Римлянам 8 глава 1 и 2 стихи. Итак, нет ныне которые во Христе Иисусе не по плоти, но по духу. Потому что закон во Христе Иисусе остановил меня от греха и смерти. 아멘. 여러분, 네. 하나님은 예수 그리스도를 십자가에 죽이셨습니다. Друзья, Бог предназначил Иисусу великую смерть. 그때 죄의 몸을 심판하신 것입니다. Таким образом было осуждено тело греха. 물론 예수의 몸 안에는 죄가 없었습니다. Но, разумеется, тело Христа было безгрешным. 그러나 우리를 대신해서 세상 모든 사람 안에 있는 그 몸 안에 있는 죄를 죽이신 것입니다. Но Иисус силой Святого Духа вместо нас умертвил все грехи у нас. 이제 누구든지 그리스도 예수 안에 있다면 생명의 성령의 법으로 죄와 사망의 법에서 해방될 수 있습니다. И теперь всякий, если он во Христе, то он освобожден от закона, то есть от действующей силы греха и смерти. 그러므로 우리가 성령을 쫓아 행한다는 것은 우리가 예수와 함께 십자가에 못 박혔다는 것을 믿는 것입니다. Поэтому для нас поступать по духу значит признавать и принимать осуждение Божье на нашей плоти. 사람들은 성령을 쫓아 행한다는 것을 잘못 오해합니다. Люди часто неверно понимают значение осуждения. 그냥 열심히 기도하다가 자기 마음에 떠올린 대로 하는 것을 성령을 쫓아 행한다라고 생각을 합니다. По их мнению, это усиленная молитва, да, и прилагание всякой силы для того, чтобы освободиться от греха. 자신의 마음과 혹은 자신의 꿈대로 그냥 행동하는 것을 성령을 쫓아 행한다라고 오해를 합니다. И сильно заблуждаются, думая, что когда они поступают более-менее благовидно, да, по-своему, то они действуют как-то по руководству Святого Духа. 그러나 성령이 행하시는 가장 중요한 일은 우리의 몸을 십자가에 못 박는 것입니다. Но самое важное, самая главная работа Святого Духа в нас – это распятие в нас греха. 우리가 성령을 쫓아 행한다는 것은 우리가 지금 예수와 함께 십자가에 있는 것입니다. Что такое, да, жить по духу? Это значит, мы пребываем в Иисусе Христе. 예수와 함께 우리 몸 안에 있는 죄를 하나님이 심판하고 있다는 것을 믿는 것입니다. Это значит, что мы верим искренне в то, что вместе с Иисусом Христом, так как мы распяты, то и грехи наши тоже распяты на кресте. 그리스도의 십자가 사건은 2000년 전에 일어난 그때만 일어난 먼 옛날에 일어난 사건이 아니라 지금 우리 속에서 이루어지고 있는 사건입니다.
Событие крестное Иисуса Христа произошло не только тогда, 2000 лет назад, но оно неизменно происходит и в нашей повседневной духовной жизни. 영적으로 우리 모두는 지금 골고다 언덕 십자가 위에 함께 있는 것입니다. И таким образом мы все верующие в духовном плане находимся на Голгофе под крестом Иисуса. 여러분, 다시 한번 말씀드리지만 성령을 쫓아 행한다는 것은 그리스도의 십자가를 받아들이는 것입니다. Друзья, я неоднократно повторяю, что поступать по духу – это значит, что мы всегда находимся под крестом Иисуса. 내 몸 안에 죄가 있음을 아는 것입니다. Это значит осознавание, глубокое при этом, что во мне есть грех. 내 몸을 향한 하나님의 그 심판, 그 정죄를 믿는 것입니다. Это значит верить в осуждение Божье, которое действительно мы по грехам своим преступлениям заслужили. 그러면 성령께서 몸의 행실을 죽이십니다. То есть Святой Дух, Он умерщвляет в нас грехи людские. 그러면 성령께서 육신의 욕심을 이루지 못하도록 막으십니다. То есть Святой Дух угощает в нас, чтобы вожделение плоти не могло подвести нас. 끊임없이 우리 영혼을 괴롭히고 대적하는 그 죄를 죽이십니다. Бесконечно Святой Дух работает, то есть умерщвляет грех, который мешает нам жить. 구약에 보면 이러한 성령의 역사를 나타내는 사건들이 많이 있습니다. Здесь много таких примеров или событий, которые хорошо показывают работу Святого Духа. 우리 히브리서 11장 7절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем Евреям 11 7. Верою, не было видимо, благоговея, приготовления для спасения Бога своего. Верою осудил он весь свет и сделался наследником по вере. 노아는 이 땅과 세상에 대한 하나님의 경고하심을 정죄를 받아들였습니다. Ною было предупреждение о суде над этим миром, и он принял это с верой. 이 세상의 모든 사람들 생각에 다 악한 마음뿐이라는 것, 악한 생각뿐이라는 그 하나님의 그 정죄를 받아들였습니다. Ной принял Божье предостережение о том, что люди, потому как наполнились злом и грехом, должны быть истреблены. 그리고 노아는 하나님의 경고하심을 받고 믿고 방주를 예비하고 그 안으로 들어갔습니다. Ной верою, приняв Божье предупреждение, приготовил ковчег и вошел в него. 여러분, 그때 많은 사람들이 노아를 비웃고 조롱했겠지요. Мы можем представить, как многие люди действительно насмехались над Ноем. 그런데 그 반대로 노아를 칭찬하는 사람들도 있었을 것입니다. И в то же время находились люди, которые были более благоразумнее и хвалили, поддерживали Ноя. 노아, 하나님이 당신같이 선한 사람을 심판하시겠어? Ной, неужели Бог осудит такого человека, как ты? 당신 노아는 사람들로부터 칭찬과 섬김을 받아야 해. Ной, ты достоин хвалы, и ты достоин уважения со стороны людей. 왜 이런 일을 해서 당신 욕을 먹어? Ради чего ты должен, быть осужден, и чтобы тебя ругали люди? 그러나 노아는 사람들의 칭찬을 거부했습니다. Но Ной отверг похвалу людскую.
나를 포함한 모든 세상을 향한 하나님의 그 심판을 그는 받아들였습니다. И он, да, вот, принял, выразил своею Божье предупреждение о суде. 당신은 착한 사람이야 라는 말을 거부했습니다. И он отверг вот эти слова, да, которые льстили ему, что ты такой достойный. 대신 모든 사람은 죄인이다라는 하나님의 그 말씀을 받아들인 것입니다. Он всецело принял истину о том, что все до единого в этом мире грешны. 그리고 노아는 방주 안에 들어갔습니다. И таким образом Ной вошел в ковчег. 그러자 하나님이 홍수로 40일간 모든 죄인을 심판하신 것입니다. И Бог истребил все живое каждодневным потопом. 이것은 우리 몸 안에 있는 죄를 향한 하나님의 경고를 믿고 우리가 십자가에 못 박힌 예수 그리스도 안에 들어가는 것을 의미합니다. Весь этот процесс означает для нас принять с верою Божье предупреждение о грехе, плоти нашей и облечься во Христа Господа. 그러면 하나님께서 성령의 물로 홍수로 우리 몸의 죄를 죽이는 것을 의미합니다. Тогда Бог умерщвляет грехи нашей плоти и очистит нас водой Святого Духа. 여러분 노아가 방주 안에 들어가고 난 다음에 홍수가 내렸죠. Когда Ной вошел в ковчег, вот тогда и начался потоп. 그런 것처럼 우리의 죄를 죽이는 그 성령의 역사는 우리가 예수 십자가 안에 들어갔을 때 일어나는 사건입니다. Точно так же умерщвление грехов плоти нашей происходит тогда, когда мы входим всецело в Святого Духа. 우리 창세기 19장 22절 말씀도 보겠습니다. Читаем Бытие 19 глава, 22. Поспешай. 롯은 소돔성에 대한 하나님의 심판을 믿었습니다. Лот поверил в Божье предупреждение о суде над Содомом. 그리고 롯은 소돔성을 떠나서 소알성으로 들어갔습니다. И он, оставив Содом, удалился в Сигор. 그러자 하나님이 불로 소돔성을 심판하셨습니다. И Бог тут же предал Содом огню. 천사는 그 롯에게 그 소알성에 들어가기 전까지는 내가 아무 일도 할 수 없다라고 말했습니다. Ангел сказал, пока ты не войдешь в город Сигор, я ничего не могу даже сделать. 이것도 우리가 우리 몸 안에 있는 죄를 향한 하나님의 심판을 믿고 우리가 십자가에 못 박히신 예수 그리스도 안에 들어가는 것을 의미합니다. Эти слова тоже говорят ясно, что мы ничего сами не можем делать. Мы должны войти под крест Иисуса Христа. 우리가 예수 안에 들어가지 않으면 성령의 불이 우리 가운데 내리지 않는 것입니다. Если мы не войдем в Иисуса Христа, то вот огонь Святого Духа не сойдет на нас. 롯이 소알성으로 들어갔을 때야 비로소 성령 불로 심판했던 것처럼 우리도 예수 안에 들어가면 십자가 안에 들어가면 성령의 불로 우리 몸의 죄를 심판하시는 것입니다. Точно так же, когда вот вошел Сигор, вот тогда началось, как говорится, да, исполнение Божьего приговора над Содомом. И если мы уже не войдем пока в Христа Иисуса, не произойдет умышления греха. 좀 더 쉽게 설명해 드리겠습니다. Я постараюсь так понятно объяснить. 성령이 죄를 죽이는 사건은 지금 우리에게 날마다 일어나는 사건입니다. Итак, умерщвление Святым Духом греха у нас происходит ежедневно. 사도 바울은 십자가에 못 박히신 예수 안에 있을 때 성령의 은혜를 충만히 경험하였다고 말합니다. Апостол Павел, да, вот признался, что
когда он, да, вот пребывал в Иисусе Христе, вот тогда он действительно обильно на себе испытал действие Святого Духа. 그는 날마다 주님과 함께 죽는 것을 자랑합니다. И он хвалился тем, что ежедневно умирал в Господе. 자, 그러면 예수님이 어떻게 십자가에 죽으셨습니까? Итак, каким образом Иисус умер на кресте? 예수님이 스스로 자신의 손을 못을 박았습니까? Иисус сам распял свои ноги и руки. 예수님이 스스로 자신을 막 채찍질하고 스스로 창으로 자기 허리를 찔렀습니까? Иисус сам по своей воле бичевал себя плотью. 그게 아니죠. Не так, конечно. 사람들, 악인들이 자기를 핍박하는 것을 그냥 받아들인 것입니다. Иисус принимал то, что сотворяли вот над ним, над Господом злые люди. 여러분, 이것이 하나님이 예수를 십자가에 죽이신 방법입니다. Вот это и есть Божий способ умершления Иисуса Христа как вместо нас. 이것이 하나님이 우리 몸 안에 있는 죄를 죽이는 방법입니다. Вот в этом заключается Божий способ умершления греха наших плоти. 여러분, 예수와 함께 십자가에 죽는 사람은요, 악인이 날 때렸을 때 그것을 피하는 사람이 아닙니다. Тот, кто умирает в Иисусе Христе, он не будет избегать от смерти, злодеев. 악인들이 나를 핍박하고 괴롭힐 때 그것을 그대로 받아들이는 사람이 예수와 함께 십자가를 지는 사람입니다. Несущий вместе Господа Иисуса крест свой, это те, которые, как есть, принимали умерщвление и оскорбление со стороны злых. 다른 사람이 나를 욕하고 비난할 때 막 화를 내는 게 아니라 도리어 그걸 받아들이는 것이 주님과 함께 십자가에 못 박히는 것입니다. Когда люди незаслуженно оскорбляют нам, не надо гневаться, не надо ступать с ними вот в служении, как говорится. Надо понимать это. Вот те есть умирающие смерть Иисусом Христом. 이것이 하나님이 여러분 몸 안에 있는 죄를 죽이는 방법입니다. Вот в этом и заключается способ умерщвления всех грехов в нас Духом. 내가 왜 이런 대접을 받아야 돼? 그렇게 하면서 막 화를 내는 사람은 주님과 함께 십자가를 지는 사람이 아닙니다. Кто будет гневаться, кто будет избегать этого, как только может, и он не еще, как говорится, принял крест Иисуса Христа. 여러분, 제 얼굴에는 점이 좀 많이 있습니다. Вот на моем лице много таких точек, вот, или пятен темных. 병원에 갔더니 제 얼굴 이쁘게 만들어 준답니다. Когда я вот, пошел, ну, видимо, к гинекологу, что ли, пообещали, да, сделать меня красивым. 수술을 한 10번만 하면 이뻐진답니다. Говорят, 10 вот операций, и будет вообще из меня красавец. 요것도 빼고 이렇게 점을 다 빼내면 처음에는 막 그 빨갛게 되지요, 얼굴이. Ну, если все эти пятна, да, вот убрать, то все лицо у меня вначале, наверное, будет, да, вот красным. 근데 나중에는 새살이 돋아서 하얀 피부가 나온답니다. Ну, зато, конечно, когда заживет уже, вот новая, да, кожа будет, как младенческая, чистая, светлая. 여러분, 우리 마음에는 수많은 이렇게 맞아서 생기는 마음의 멍들이 많이 있습니다. Друзья, у каждого, наверное, полно в душе, да, таких ссадин и всяких, да, вот синяков, которые мы получаем в этой жизни. 그 다른 사람들한테
그 나쁜 말을 듣고 어떤 세상의 힘든 일 때문에 마음의 멍들이 많이 있습니다. Да, полным-полно были на жизни, да, вот, когда мы слышали что-то неприятное стороны людей, или, да, вот, сталкивались с какими-то, да, вот, трагедиями. 근데 이 멍은 또 가까운 사람한테 생기는 멍이 더 크고 아픕니다. Особенно, вот, именно вот, дают знать о себе ссадины или раны, которые мы получаем, да, вот, со стороны близких людей. 이 마음의 멍을 그만 그대로 두면 큰 상처가 돼서 내 영혼이 힘들게 되는 것입니다. 괴롭게 되는 것이죠. И вот эти душевные травмы, которые у нас вот, со временем могут, знаете, привести даже вот, духовному, да, вот, духовной депрессии. 이 마음의 멍을 아주 새로운 그 새살 돋듯이 새 마음으로 바꿀 수 있는 방법이 있습니다. Но есть способ, да, все это устранить из нашей души, чтобы наши души стали вот, новыми и свободными. 그 분노와 슬픔의 그 마음의 멍을 기쁨과 사랑과 평안의 그 새 마음으로 바꿀 수 있는 방법이 있습니다. Есть способ к счастью нашему для нас, вот, изменить вот эти вот травмы, да, вот, негативы, которые в нас сидят, да, вот, радостью, да, вот, и надеждой, и упованием на Бога нашего. 그것은 우리가 주님과 함께 십자가에 못 박히는 것입니다. Это сораспятие нашей Господу Христу. 나를 향한 다른 사람의 그 핍박을 하나님의 심판으로 알고 그것을 그대로 받아들이는 것입니다. И вот это притеснение, оскорбление, которое мы действительно иногда получаем, принимать как гонение ради Христа нашего. И все. 우리는 하나님 앞에 죄인이라고 말하면서도 십자가를 거부하는 경우가 너무 많이 있습니다. Мы часто говорим, да, я верю перед Богом, однако, как мы отвергаем изо всех сил вот крест Иисуса. 주님이 악인들로 인하여서 십자가에 못 박혔듯이 우리가 다른 사람들의 그 괴롭힘과 그 나쁜 말들 그것을 그대로 하나님의 심판으로 믿고 받아들이면요 우리 마음에 성령의 새 마음이 생기는 것입니다. Как наш Господь Иисус абсолютно безгрешный, невиновный, воспринял на себя все эти вот, мучения и оскорбления. Точно так же, когда мы да, с верой принимаем все это, то Святой Дух дарует нам утешение, исцелит наши раны. 다른 사람이 왜 나한테 이렇게 행동하는가 섭섭해하지 마십시오. Поэтому не расстраивайтесь, да, когда некоторые к вам относятся отрицательно. 주님의 십자가와 함께 그것을 그대로 받아들입시오. Принимайте это вместе с Христом Господом нашего Иисуса. 우리는 섬김을 받으려고 이 땅에 있는 게 아니라 섬기려고 이 땅에 있는 사람들입니다. Потому что мы не для того живем на этом мире, чтобы нам служили, а для того, чтобы послужить другим. 그러면 그렇게 십자가를 지게 돼버리면요 내 안에 있던 죄가 뿌리가 잘려서 죄가 죽어버리는 것입니다. Когда вот таким именно образом мы умерщвляем в себе грехи, то корень в конце концов искоренит. 우리 고린도전서 15장 57절 58절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 1 Коринфянам 15, 57 по 58. Благодарение Богу, Господу нашему Иисусу Христу. Итак, братья мои, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в Господе, пред Господом. Аминь.
여러분, 예수 안에는 승리가 있습니다. Друзья, Господи нашим, вот в чем, где победа наша. 죄를 이기는 승리가 있습니다. Да, победа, которая ведет нас вот, к победе над грехами. 그러므로 성령을 쫓아서 십자가에 못 박히신 주님 안에 있기를 소망합니다. И поэтому я всем желаю, чтобы мы пребывали в Господе распятом и жили под водительством Святого Духа. 내 몸의 죄를 심판하시는 하나님께 나의 몸을 드리기를 바랍니다. И еще я желаю будем представлять свои тела Богу, осуждающим грехи нашей плоти. 다른 사람이 나를 핍박할 때 그것을 심판으로 받아들이십시오. И когда вы принимаете притеснение или осуждение других, то это пусть будет да, вот, осуждение греха нашей плоти. 그러면 도리어 축복이 나오게 될 것입니다. И тогда неизбежно да, будет нам благословение. 사람한테 심판받는 게 아니라 나는 하나님께 심판을 받는 것이다 라고 생각을 하셔야 합니다. Мы должны знать четко, что это осуждение вот, не людское, а это осуждение Божье. 그러면 육신의 탐심과 정욕이 사라져버립니다. Вот тогда угаснут похоти и вожделения плоти. 성령이 정욕의 뿌리를 잘라버립니다. Вот тогда Святой Дух удалит, искоренит корни всех страстей 우리에게 날마다 이김을 주실 것입니다. и даст нам силы побеждать. 여러분, 우리가 천국에 들어가려면 많은 고난을 받아들여야 합니다. Друзья, для того, чтобы достигнуть Царства Небесного, мы должны пройти вот эту школу, принимать уметь страдания. 그때마다 하나님이 새 생명을 막 부어주실 것입니다. А Бог со своей стороны всякий раз будет да, вот, наполнять нас новой жизнью. 주 안에서 도우시는 성령으로 인해서 우리 안에서 주님이 선을 이루어 주실 것입니다. И когда Господь посредством Духа Святого, поддерживающего нас, все в нашей жизни содействует ко благу. 기도하시겠습니다. Молитва